проектную документацию. Дальше, на сегодняшний момент, пока существует такое бесправие, в принципе, застройщик может в любой момент выбросить нас как палаточный лагерь, нас как активистов за пределы вот этого вот забора. Мы не сторонники разрушения каких-либо конструкций, хотя в принципе желание большое есть. Поверьте. Мы сторонники решения это в правовой, правовой плоскости. Но на самом деле... В Одессе творилось, видишь, что люди, отнесли парк, и люди сегодня по новостям вчера этот парк. На сегодняшний момент я думаю, что мы вправе написать, написать протокол этого собрания и проголосовать за то, что мы запрещаем застройщику устанавливать здесь забор. За то, что разобрать. мы его, мы его обязаны разобрать. Мы как громада. Мы есть по Конституции прямая власть. Если он нас не слушает, это его проблемы. Только эти проблемы он должен будет уже решать потом. Так что я предлагаю первое. Постановить результатом этого сбора, обращение к застройщику. Запретить стройку, разобрать забор. Кто за? И аннулировать документы. И аннулировать документы. А также аннулировать документы в добровольном порядке. Все документы. Все ну. документы. По строительству. Да, по Сроки. Сроки. Вот. Срок? Вот. Соответственно, открыто. под этим обращением мы будем еще сегодня и завтра организовывать кампанию по сбору подписей. Это потом второй, второй вопрос. Охрану пусть уберет, охрану застройщика. К застройщику вторым пунктом убрать с территории нашего сквера посторонних людей. Посторонних людей. Охрану. Ага. Мы не хотим конфликтов. Значит, в принципе, должен убрать полностью. Не оставить один-два человека и поста, убрать полностью. Да. Третье. Мы хотим подписать обращение к нашему РОВД, о том, чтобы милиция сняла свой пост отсюда. Мы сами можем себя спокойно обеспечить охраной Мама, я, на сегодняшний момент. Мы не хотим, чтобы милиция была заложником наших отношений. Третий. Четвертый, вернее, пункт. Мы хотим обратиться к Попову. К Попову еще раз обратиться, чтобы он проследил за выполнением наших требований. Тихо, дайте чеку сказать. Проследил за выполнением наших требований. И взял под контроль решение требований громады. Еще хочу, на самом деле, интересную вещь вам сказать, я думаю, меня поддерживает и господин Чумак. Запретить по Попову брать под государственную коммунальную собственность, брать кредиты для города. Потому что мы не расплатимся, поверьте. Завтра возьмут возьму кредит под эту землю, и у вас не будет, уже будет банкир. Да. Давайте проголосуем. Если хотите, можно по каждому пункту отдельно. Все пункты за исключением того, что отсюда убрать пост милиции. Милиция здесь должна быть в любом случае. Они охраняют Я объясню. этот забор чужой. Я объясню. Во-первых, милиция охраняет чужой забор. Это раз. Второе. Милиция была замечена, но нами с трудом поймана. То, что она катается по газону. Вот там стоит, стоит джип. У нас есть фотографии. Третье. Милиция была поймана в пьяном состоянии. Ходящая в 3-4 часа ночи, когда мы не спим, бухающая. Извините, вы, на... вы где? Вы кто? Поэтому мы не хотим такую милицию себя, которая на самом деле либо обслуживает себя, либо застройщика. Так и написать тогда, почему Я думаю, что милиция вполне может находиться где-то там, на где там на границах. При необходимости всегда приезжает наряд, Постоянно не надо. По пунктам голосуем. Главное, Голосуем По пунктам есть предложение. Значит, первое, за то, чтобы обратиться к застройщику, чтобы он прекратил действие всех документов, отказался от стройки, демонтировал забор. В течение одной недели. В течение трех дней. Кто за три дня? Мы знаем, что застройщик поставил этот забор в течение одного дня. За два часа. За один день. Они поставили за один день. Ну а за, за то, чтобы за... обратиться к застройщику, чтобы он отказался к... и к среде демонтировал забор? Одно предложение, реальное. Наш народный депутат, наш депутат горсовета реально были на нашей стороне. Коза! Коза! Кто <у trollen> за то, чтобы депутаты были на нашей стороне? Они должны быть на нашей стороне. Это... А скажите, кто в это верит? Я скажу, я не Я пойду туда, потому что я не Потому что надеюсь, что не будет. Прокурор. Еще один пункт, дать указание от нашей громады, не просьбу, а указание остановить стройку. Если никто не верит, что мы на Кому хотелось бы верить. Шановные, я так разумею, что если он не верит, что депутаты на вашей стороне, то мы в принципе не Думаю, я думаю так. Або поднимайте руки, кто верит в то, что депутаты на Вашей стороне. Або, если Вы не верите, то... Все слышат, да? Кто хочет, слышит.